вами Аня, и сегодня я хочу вам рассказать о моей кошке. Ей 1 месяц, купили мы ее вчера, взяли мы ее вчера утром. Она такая красивая, я не могу. Ну ладно, не буду так сильно хвастаться, я сейчас ее принесу. Вот моя кошечка. Мою кошечку зовут Муська, полностью Марусь. Ей 1 месяц, она девочка. Я ее очень сильно люблю. Она иногда так заигрывается, что всех царапает. Да, это как-то странно. Она приучена к лотку, но она еще не научена пить самой. Вот это жалко. И она не может пить. Ну, в общем, вот такая киска. Да, она очень разговорчивая и очень веселая в этом. Вот она. Ну, ладно, она убежала гулять, своим делам идет. И это было видео о моей кошке. Спасибо за просмотр, ставим лайки, подписываемся на канал, если вы тут впервые. Всем до свидания, всем пока. Ой, всем до свидания, всем удачи, всем пока.